У них, правда, еще не оказание. Сейчас. Все, нормально. Дорогая мама, меня слышно? Слышно, все. Тогда начинаем. Я голосом заброшенной могилы лечу сквозь времени и стертую вуаль. Я потерял божественные силы и уношусь безмерно дальше, вдаль. Покинул я давно серебряный мир, но все еще я телом здесь. А дураки все продолжают пир, им все сладка божественная спесь. Они за все лета и зимы не изменились ни черта, и все до одного, как мимы, играют в ожидании гроша. Они гоняются за властью, за деньгами, чтоб хоть секунду их щепотку подержать. Копаются в белье, представившись кротами, таких, как я, решившись убивать. И вновь я был один на целом свете. Вокруг кружились, вокруг ходили все, кружились, как метель. Но мы с тобой, как маленькие дети, вдруг встретились, решившись улететь. Я мучился среди всемирных сует. Я глаз свой бросил, как в костер. И чувствовал я, что задует. Задует и повеет гон времен. Я снова здесь. Перед тобой, сраженный, как кирасир, лишившийся коня. И ты сошлась, как все черты Мадонны, лишь краткое письмо оставит для меня. Как нитью Ариадны был выведен из тьмы во свет. Ты не просила даже платы, представь передо мной во свете юных лет. А я был очернен душою, но вмиг последовал я в путь. Были закиданы молвою, они все лили свою муть. А ты, как солнце, воспылало ярко, и я пошел вперед, не думая ничуть. Ты стала мне божественным подарком. Ты подарила счастье и мечту. Спасибо.